Ой, маме в классе обязательно. Давай, держи. Наша задача была на уж точно, что правительство подменить. Потому как убрать компетенция. Но есть такие сферы, Два. которые я посчитал правильным дать импульс через голову, что называется. Ой! Ой! Значит, иногда, может быть, даже минуя министерство. Давай вместе постучим, давай. Это не парадоксально звучит. В этом вопросе, чтобы перейти от сырьевой экономики к высокотехнологичной, добавив в этой модели, нужно заниматься кадрами. 500 тысяч человек, по оценкам Министерства образования, уже сейчас в сфере информационных технологий. Экономический кризис самое время По телефону, баба! Баба, чтобы баба не снимала там. Ой-ой-ой, скажи. Ай-яй.